기도하고 시작합시다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 오늘도 저희들 한 마음으로 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Боже, что Ты сегодня даешь нам единодушие исследовать Слово Твое. 성경에 계시된 주님의 뜻을 올바로 이해하도록 우리 가운데 역사하여 주시옵소서. Действуй среди нас, Боже, чтобы написанная воля Твоя в Библии мы могли правильно понять. 모든 잘못된 교훈으로부터 저희를 지켜주시고 말씀을 올바로 분별하고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Помоги нам, Боже, чтобы мы отпали от всякой неправильной ложного учения и стояли на правде Твоей и Слове Твоем. 이 시간 주 성령께서 주장하여 В 주시옵소서. этот час Дух Святой управляет всем. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа нашего Иисуса Христа, совершившего наше спасение и воскресшего, мы возносим эту молитву. Аминь. 네, 성경 누가복음 3장입니다. Откроем Евангелие от Луки, 17장입니다. 17 главу. Евангелие от Луки, 17 глава, 20-21 стихи, 87 страница. Евангелие от Луки, 17 глава, 20-21 стихи, 87 страница. Читаем. «Бывший спрошен фарисеями, когда придет Царствие Божие, отвечал им, не придет Царствие Божие приметным образом, и не скажут, вот оно здесь или вот там, ибо вот Царствие Божие внутри вас есть». 복음서에 기록된 하나님의 나라에 대해서 함께 살펴보고 있습니다. Мы сегодня рассматриваем о Царстве Божьем, о котором говорится в 4 Евангелиях. 오늘은 세 번째 시간입니다. И сегодня третье занятие на эту тему. 그래서 오늘 제목은 보이지 않는 나라 이렇게 정해봤습니다. И сегодняшняя тема первого нашего занятия называется «Невидимое царство». 하나님의 나라는 사람들의 생각과 사상과 철학으로는 결코 알 수가 없습니다. Царствие Божие невозможно познать разумом человеческим и также представлением мыслям человеческим. 하나님의 나라뿐만 아니라 성경에 기록된 진리를 사람의 생각으로 이해할 수 없습니다. Не только Царствие Божие, но откровение, которое изложено в Библии, человеческим разумом невозможно понять. 성령의 감동으로 기록되었기 때문에 Так как все Писание богодухновенно, 성령께서 빛을 비춰 주어야 올바로 이해할 수 있습니다. 모든 только 성경은. тогда, когда Дух Святой осветит нас, тогда мы сможем все правильно понимать. 그래서 성경을 대할 때 사람들의 생각은 분명한 소리를 내지 못하는 나팔과 같아요. И поэтому, когда мы обращаемся к Библии, то тогда слова человеческие подобны звуку трубы, который не звучит правильно. 그런데 거듭난 사람들은 성경의 말씀을 분명하게 알고 말할 수 있어야 되겠죠. Но, тем не менее, рожденные свыше, они должны Слово Божие четко знать и понимать. 그래서 진리에 대한 사람들의 혼란을 피할 수 있는 유일한 길은 하나님의 말씀인 성경을 펼쳐서 보는 것에서 시작합니다. Единственный путь познания истины является тем, что с первых шагов надо открывать Библию и читать. 진리를 알고자 하면 성경으로 돌아가야 됩니다. Если мы хотим узнать истину, то тогда должны обратиться к Библии. 성경에 귀를 기울여야 되고 Мы должны ухо свое преклонить к Писанию. 성경에 기록된 예수 그리스도의 그 말씀과 가르침에 창념해야 됩니다. 마음을 두어야 И 됩니다. также мы должны сердцем своим приложиться к Слову Божьему, к словам Господа нашего Иисуса Христа, которые изложены в Библии. 그 마태복음에서 예수님이 처음 하신 말씀이 뭔 줄 아시죠? Вы знаете, о чем Иисус Христос впервые сказал, и как написано в Евангелии от Матфея?
마태복음 4장에 안 찾아도 되겠습니다. 마태복음 Можно 4장에 не искать. 보면은 В 4 главе 회개하라 천국이 가까웠느니라. он говорит, покайтесь, ибо приблизилось Царство Божие. 하나님 나라가 가까이 왔다는 것이 성경의 분명한 말씀입니다. Четкие, ясные слова Библии – это то, что Царствие Божие приблизилось. 그래서 이것은 왕이신 예수 그리스도께서 직접 선포하신 말씀이에요. Эти слова, провозглашение, собственные провозглашение царя нашего Иисуса Христа. 지난번에 살펴본 마가복음에서도 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠으니 회개하고 복음을 믿으라 이렇게 직접 말씀하신 거예요. И также мы в прошлый раз рассматривали Евангелие от Марка, как Иисус Христос сказал, исполнилось время, и приблизилось Царство Божие, покайтесь и веруйте в Евангелие. 이 말씀은 한마디로 사람의 유일한 희망은 하나님 나라에 들어가는 것이다 이렇게 말할 수 있습니다. И основываясь на этих словах, мы можем утверждать, что самой надеждой, самой окончательной надеждой, упованием человека является войти в Царство Божие. 그래서 우리는 먼저 하나님의 나라가 무엇인지 알아야 되죠. А для этого нам надо вначале узнать, что такое Царство Божие. 우리가 읽었던 짧은 두 구절은 하나님의 나라가 무엇인지 구체적으로 밝히고 있습니다. И короткий отрывок, который мы сегодня прочитали, открывает нам о том, что такое Царство Божие. 하나님의 나라는 어느 때에 임하느냐 이렇게 질문하고 있죠. И вопрос был, когда же придет Царствие Божие? 여기 질문에 하나님의 나라가 어느 때에 임하나이까 바리새인들이 이렇게 물었죠. Фарисеи задали вопрос, когда придет Царствие Божие? 왜 이렇게 질문했을까요? Почему они такой вопрос задали? 그 하나님의 나라가 임하는 방식에 대해서 많은 오해와 혼란들이 있었기 때문입니다. Потому что пришествие Царства Божьего, о наступлении Царства Божьего было очень много разномыслий и разных путаниц. 그래서 첫 번째 요점은 사람들은 오해했다 이렇게 말할 수 있어요. И поэтому в первую очередь мы можем сказать, что люди ошибались. 요한복음 이제 몇 군데 찾아봅시다. Давайте 요한복음 найдем 6장 несколько 30절 사람들이 Евангелие- 어떻게 오해하고 있는지 Евангелие от Иоанна, 6 глава, как люди ошибались. Вот рассмотрим. 6장 30절 31절입니다. 30-31 стихи, 108 страница. Евангелие от Иоанна, 30-31 стихи, 108 страница. Читаем. На это сказали ему, какое же ты дашь знамение, чтобы мы увидели и поверили тебе, что ты делаешь? Отцы наши ели манну в пустыне, как написано, хлеб с неба дал им есть. 우리가 보고 당신을 믿게 행하시는 표적이 무엇입니까? 하고 물었잖아요. Они спросили, какое же ты дашь знамение, чтобы мы увидели и поверили тебе? 모세는 하나님께로부터 온 선지자였고 Моисей был пророком, который от Бога был. 율법을 주었고 또 만나까지 준 거예요. И Моисею Бог дал законы и даже дал манну. 이것이 모세가 선지자라는 표적이었다는 거예요. И это было доказательством того, что Моисей пророк. 그런데 예수님은 계속해서 한 왕에 대해서 말씀을 하시는데 А Иисус Христос продолжал говорить о царе. 그리고 자신이 왕이고 그 나라의 왕이라고 말씀을 하시는데 И он говорил, что я царь и царь этой страны. 그 증거를 예수님이 보여줄 수 있습니까? 지금 이렇게 묻고 있는 거예요. И поэтому они спрашивают, может ли Иисус доказать, что это так? 요한복음에서 그 예수님은 바리새인, 서기관, 율법사들하고 계속해서 논쟁하거든요. Евангелие от Иоанна мы видим, что постоянно у него с фарисеями, с книжниками споры идут. 무엇보다도 하나님 나라에 대한 그들의 생각이 잘못되었기 때문입니다. И это от того, что прежде всего мнение их, знание о Царстве Божьем было неправильно. 그들은 이렇게 묻고 И 있습니다. поэтому они спрашивают, 그렇다면 그 나라가 언제 옵니까? если это так, то когда же придет это Царствие? 우리는 보이는 증거를 원합니다. Мы хотим видеть явные, видимые доказательства. 우리는 현실적인 사람들이기 때문입니다. Потому что мы люди, которые
в настоящее время в современном мире живем. 그냥 설교나 말에 그친다면 А если только это на словах или в проповедях только, 우리가 어떻게 믿을 수 있겠습니까? как мы тогда можем уверовать? 언제 선생의 나라를 우리에게 보여주시겠습니까? Когда же ты, учитель наш, покажешь нам царствие свое? 유대인들이 이렇게 말하고 있는 거예요. Иудеи говорили так. 당신이 행하시는 표적이 무엇입니까? 지금 Поэтому они спрашивают, каким знамением ты докажешь? 그 말의 뜻이죠. И вот о чем это означало. 로마의 총독 빌라도도 물었어요. И Пилат, римский прокуратор, также спрашивал. 요한복음 18장 Евангелие от Иоанна, 18 глава, 18장 33절에서 37절입니다. 18 с 38, 33에서 с 37. 33 по 37. 18 глава с 33 по 37 стихи, 125 страница. 125 страница, с 33 по 37 стихи. Читаем. Тогда Пилат опять вошел в приторию и призвал Иисуса и сказал ему: «Ты царь иудейский». Иисус отвечал ему: «От себя ли ты говоришь это? Или другие сказали тебе о мне?» Пилат отвечал: «Разве я иудей? Твой народ и первосвященники предали тебя мне. Что ты сделал?» Иисус отвечал: «Царство мое не от мира сего. Если бы от мира сего было царство мое, то служители мои подвязались бы за меня, чтобы я не был предан иудеям. Но ныне царство мое не отсюда». Пилат сказал ему: «Итак, ты царь?» Иисус отвечал: «Ты говоришь, что я царь. Я на то родился, и на то пришел в мир, чтобы свидетельствовать об истине. Всякий, кто от истины, слушает гласа моего». 빌라도가 네가 유대인의 왕이냐 하고 물었어요. Пилат спросил: «Ты ли царь иудейский?» 네가 유대인의 왕이라면 너의 나라는 도대체 어디가 있느냐 그 말이거든요. «Если ты царь иудейский, где же твое царство?» 36절에 예수님이 내 나라는 이 세상에 속한 것이 아니다. И в 36 стихе Иисус говорит, что царство мое не от мира сего. 예수님이 말하는 나라는 빌라도라든가 정치가들이라든가 사람들이 생각하는 나라와 성격이 달랐던 거예요. А это означает, что Царство Небесное, о котором говорил Иисус Христос, оно по характеру своему отличалось от того, как воспринимали это Пилат ли или первосвященники, книжники. 근데 빌라도는 로마와 같이 보이는 나라를 지금 가리켜 달라고 얘기한 거예요. А Пилат требовал, чтобы ему показали видимое царство. 그래서 내 나라는 이 세상에 속한 것이 아니다. 그 말은 뭐예요? 너희들이 생각하는 그 나라와는 성격이 다른 거다. 그 말이거든요. Царство мое не от мира сего. Эти слова означали, что царство мое, оно отличается от ваших измышлений, от ваших представлений. 예수님의 친동생들도 오해했거든요. Даже младшие братья Иисуса Христа, они ошибались. 요한복음 7장 보겠습니다. 7 глава Евангелия от Иоанна. 7 глава Евангелия от Иоанна. 2절부터 7절까지 Со 2 по 7 стихи. 7 глава со 2 по 7 стихи. 109 страница. 7 глава Евангелия от Иоанна со 2 по 7 стихи. Читаем. «Приближался праздник иудейский, поставление кушей. Тогда братья его сказали ему: выйди отсюда и пойди в Иудею, чтобы и ученики твои видели дела, которые ты делаешь. Ибо никто не делает чего-либо в тайне, ищет сам быть известным. Если ты творишь такие дела, то яви себя миру, ибо и братья его не веровали в него». На это Иисус сказал им: «Мое время еще не настало, а для вас всегда время. Вас мир не может ненавидеть, а меня ненавидит, потому что я свидетельствую о нем, что дела его злы». 자신을 세상에 나타내 보이소서 동생들이 이렇게 얘기하는 거예요. И младшие братья Иисуса говорят ему: «Яви себя миру». 무슨 얘기예요? Что это значит?
하나님의 나라가 눈에 보이는 형태로 임할 거라고 생각을 하고 있는 거예요. Они думали, что Царство Божие видимым образом явится. 제자들도 그렇고 И ученики также считали, 빌라도도 그렇고 и Пилат, 그다음 예수의 형제들도 그와 같은 나라를 말하고 있는 겁니다. и братья Иисуса Христа, они говорили о таком царстве. 그래서 주목할 만한 것은 그 하나님의 나라의 형태가 제자들에게 걸림돌이 된 거예요. И на что мы должны обратить внимание, что как раз камнем преткновения было для них всех Царство Божие. 사도행전 1장 보시면 Откроем книгу Деяний, 1 главу. 제자들이 질문하거든요. Вопрос учеников. Деяния, 1 глава. 주께서 이스라엘의 나라를 회복할 때가 이때니까 Ученики 6절에 보면 спрашивают в 6 стихе, 130 страница, 6 стих, ученики спрашивают. Посему они, садясь, спрашивали его, говоря, «Не сие ли время, Господи, восстановляешь ты царство Израиля?» 7절까지 한번 읽어보겠습니다. И 7 стих прочитаем. Он же сказал им, «Не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти». 예수님의 죽음과 부활을 그들은 보았습니다. 직접. Они видели воочию смерть и воскресение Иисуса 그런데 Христа. 하나님의 나라는 그분이 이스라엘을 회복할 때에 이루어진다고 생각하고 있었던 거예요. Но тем не менее, они считали, что Царствие Божие явится тогда, когда Он освободит Израиль. 그래서 이스라엘 나라를 회복한 그것이 바로 하나님의 나라라고 이렇게 오해를 하고 있었던 거예요. То есть они, заблуждаясь, думали, государство Израиль, которое освободит Иисус Христос, это и будет Царство Божие. 그러니까 예수님 당대에도 하나님의 나라에 대한 오해는 굉장히 보편적이었어요. 모든 사람들한테. Это означает, что и во времена земной жизни Иисуса Христа ошибочное мнение о Царстве Божьем было обычным, распространенным. В общем. 그리고 이것은 공통된 오해였습니다. И это 사람들에게. было заблуждение всего общества. 하나님의 나라가 그 눈에 보이는 외형 형태를 가지고 온다고 생각을 하고 Они считали, что Царствие Божие видимым образом придет на эту землю. 어떤 특별한 놀라운 행동의 결과로 온다고 생각을 한 И 거예요. также они считали, что оно придет через совершение удивительных каких-то событий. 당시 유대인들은 로마의 지배를 받고 있었습니다. В то время иудеи находились под властью Римской империи. 그들은 해방을 원했습니다. И поэтому они, естественно, хотели освобождения. 그리고 강대한 나라가 되기를 원했던 거예요. И хотели стать могущественной страной. 그들이 생각하는 하나님의 나라는 Царство Божие, о котором они думали, 메시아가 오면 이루어지는데 должно совершиться, когда придет Мессия. 로마보다 더 강대한 군대를 이끌고 원수를 물리치는 거예요. И они считали, что под руководством воинов, которые будут очень могущественными, даже большим числом, чем римские войска, и придут и освободят. 예루살렘이 전 세계의 수도가 되고 И тогда Иерусалим станет столицей всего мира. 그리고 메시아는 전 세계를 다스리는 왕이 될 것이라고 이렇게 생각을 했던 거예요. А Мессия будет царем, который будет править, управлять всем миром. 이 모든 사람들의 일반적인 오해였던 겁니다. Это было заблуждение общее большинства людей, живущих на этой земле. 요한복음 6장입니다. И вернемся к Евангелию от Иоанна, 6 главе. 6장 14절 15절. 14-15 стихи. 6 глава, 14-15 стихи. 107 страница. 14-15 стихи, 107 страница. Тогда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: «Это истинно тот пророк, которому должно прийти в мир». Иисус же, узнав, что хотят прийти, нечаянно взять его и сделать царем, опять удалился на гору один. 로마처럼 보이는 나라라고 그들은 생각을 했기 때문에 Так как они считали, что это Царство Божие, это видимое царство, как Римская империя, 예수님 표적을 보고 이분이 참으로 세상에 오실 그 선지자, 즉 메시아다 그 말이에요. и увидя, какие чудеса Иисус Христос сотворил, они посчитали, и это и есть тот пророк, который должен прийти. 여기 또 프라록 그러면 또 했을 때는 구약 성경에 예언된 바로 그 사람 그 말이거든요. Тот пророк, это слово «тот» означает, что это о ком ветхозаветные пророки пророчествуют. 그러니까 예수님을 잡아서
억지로 임금을 삼으려고 딱 생각했던 거잖아요. И поэтому они хотели взять его и сделать царем. 이것은 그 2000년 전에도 그랬고 Это было 2000 лет назад. 그리고 역사 속에서도 И в истории 그리고 человечества. 지금까지도 계속되는 오해입니다. И до сегодняшнего дня это заблуждение, которое продолжается. 이렇게 잘못 생각한 것은 역사에 좋지 않은 영향을 미쳐요. И неправильное такое мнение, оно дурное влияние оказало на историю человечества. 중세의 십자군 전쟁을 통해서 죄 없는 많은 사람을 죽였던 이유가 뭐겠어요? В чем была причина того, что в Средневековье во время крестовых походов убили много людей невинных? 카톨릭은 스스로 자신들을 하나님의 나라라고 생각했기 때문이거든요. Это произошло от того, что католики сами о себе считали, что мы и есть Царство Божие. 프로테스탄트도 똑같은 그 잘못을 범한 적이 있어요. И были случаи, когда и протестанты такие же ошибки совершили. 군대를 모으고 칼로 사람들의 생명을 위협했던 적이 많습니다. Очень много было случаев, когда они собирали войска, вооружившись мечами, и шли на умерщвление 그리고 людей. 강제로 사람들을 믿게 하잖아요. И когда принуждают людей веровать, 중세의 카톨릭의 선교를 생각해 보면 если мы посмотрим на историю католицизма Средневековья, 대부분 군대와 함께 선교사가 가는 거예요. 대부분. в большинстве случаев мы видим, что миссионеры католические, они шли вместе с воинами. 아주 극단적으로 얘기하면 믿을래 죽을래거든요. И тогда получается, если этот случай прямо так конкретизировать, то получается, что вопрос стоял: поверишь или умрешь? 대부분 사실은요. 그 과거에 그 기독교가 들어간 나라들이 전부 그 힘으로 그렇게 들어간 거예요. 대부분이. И большинство стран, которые христиане, то есть христиане захватили и сделали христианскими государствами, эти страны вот таким образом превращали в христианство. 그것은 거짓 믿음을 만들어내는 거예요. 거짓 И 믿음을. таким образом они сеяли ложную веру. 예수님과 사도들은 복음을 그렇게 힘으로 무력으로 전한 적이 없단 말이에요. А Иисус Христос и Его ученики никогда насильно не навязывали веру. 사람들의 피를 흘리는 것이 아니라 스스로 피를 흘렸던 거거든요. Потому что Иисус 복음을 не 전하기 проливал кровь людей, а сам пролил кровь ради благовествования. 왜 그런 그 실수, 오해들이 있었을까? Так почему же тогда вот такие ошибки появились? 그 중에 이유 중에 하나가요. 하나님 나라에 대한 잘못된 이해 때문에 그렇게 된 거예요. Одна из причин кроется в том, что они неправильно воспринимали Царство Божие. 우리도 성경을 보면서 하나님의 나라 그러면 오해하기 아주 쉬워요. И мы, когда читаем Библию и сталкиваемся со словом Царство Божие, можем также ошибиться. 마태복음에는 하늘 나라, Евангелие от Матфея Царство Небесное. 다른 세 복음서에서는 하나님 나라 이렇게 표현되어 А в 있는데 других трех Евангелиях написано Царство Божие. 이건 같은 것을 말합니다. И все эти слова означают одно и то же царство. 우리 러시아 성경에는 짜르스트바, 짜르트비에 이렇게 표현이 되어 있는데 И в русском переводе написано Царство, Царствие. 이 단어를 만나면 우리는 즉시 스트라나라는 생각을 하게 돼요. И когда мы сталкиваемся с этим словом царство, то сразу же представляем такую государственность. 그래서 미국, 러시아, 프랑스, 영국 이렇게 나라로 딱 생각을 하게 돼 있는데 Так как мы представляем это как государство, вот такие как Америка, Англия, Франция. 그런데 헬라어의 나라라는 말은 바실레이에요. 바실레이. Но на греческом языке государство, царство означает Василий. 이것은 스트라나가 아니고 다스리는 거, 통치를 말하는 거예요. Это слово применяется, когда говорится не о государстве, а именно о правлении. 물론 우리가 생각하는 나라라는 의미도 있지만 다스린다는 의미가 훨씬 더 크단 말이에요. 일반적으로. И, конечно, в этом смысл, значение этого слова входит и то, что государство, но тем не менее, большей частью подразумевается правление.
어떤 단어가 시간이 흘러가면서 다른 의미로 조금씩 바뀌는 것들이 있잖아요. Мы знаем, что есть такие слова, которые с течением времени потеряли свое первоначальное смысловое значение. Красная площадь, Вот, например, Красная площадь. 아름다운 광장. Изначально же это была красивая площадь означало. 그런데 악의적으로 요즘 크라스나야라는 말이 북다라는 말이잖아요. 북다. Но- 요즘 들으면은 Но в наше время ведь как это сразу же воспринимают люди? Красный это значит по цвету красный. 그러니까 미국이나 유럽들이 그 나라를 가지고 마치 공산당이 붉은 그 색으로 표현하는 그런 식으로 나쁘게 사용하는 거예요. И поэтому такие вот страны, как Америка, они против те, которые имеют против России что-то, они это слово используют в плохом значении, говоря, что это вот красный цвет. 그것이 무지에서 비롯된 거고 무지에서 몰라서 А это произошло ведь из-за несведущности, 그리고 나쁜 뜻이 незнания. 있기 때문에 그렇게 사용을 하는 거예요. И они используют так неправильно, искаженным образом, потому что они преднамеренно это делают, потому что они имеют плохое отношение. 그리고 이 바실레이라는 말도 그런 말이에요. 통치라는 말인데 지금 나라라는 말로 이렇게 딱 바뀌어서 사용을 하니까 번역을 할 때 짜르스바 이렇게 되어버린 거예요. И вот точно так же слово «Василий» означает правление, но при переводе вот ближе стало царствие и воспринимается как государственный статус. 그래서 복음서에서 하나님의 나라 그러면 하나님의 통치다, 다스림이다, 어떤 스트라나를 말하는 게 아니다고 일차적으로 그렇게 이해를 할 필요가 И 있습니다. поэтому есть необходимость в первую очередь, когда мы при чтении Евангелия встречаемся со словом «царствие», воспринимать это не как отдельную страну, государство, а воспринимать как место, где есть правление Божье, господство Божье. 하나님의 나라가 어느 때에 임하나이까 И когда задали вопрос, когда же придет царствие твое, 예수님이 답변하십니다. Иисус в ответ говорит, 하나님의 나라는 볼 수 있게 임하는 것이 아니요. Он говорит, что неприметным образом придет Царствие Божие. 여기 있다 저기 있다고도 못하리니 И не скажут, вот оно здесь или вот там. 어떤 장소적인 개념이 아니잖아요. А это характеризует, что не какое-то место предназначено этому царству. 그렇다면 하나님 나라는 어떻게 오느냐? 이게 이제 이런 질문이 나올 수가 있어요. Тогда как же Царство Божие придет на эту землю? 하나님 나라는 그리스도의 그 능력과 함께 임했어요. Царство Божие вместе с силой, проявленной Иисусом Христом, уже пришло. 이미 임했다고 성경은 말하고 있습니다. Библия говорит, что оно уже пришло, сошло. 그런데 모르니까 언제 임합니까? 지금 이렇게 말하는 거예요. Но так как об этом не знают, поэтому и спрашивают, когда же придет? 누가복음 11장 Евангелие от Луки, 11 главу откроем. 이거 이제 마태복음 13장에도 같은 기사가 실려 있습니다. 12장에도 В 12 главе Евангелия от Матфея такие же вот слова мы встречаем об этом. 11장 보시면은 11장 14절에서 20절 한번 읽어봅시다. 14 по 20 стихи прочитаем. 79 страница. Евангелие от Луки, 11 глава, с 14 по 20 стихи. Читаем. «Однажды изгнал он беса, который был нем, и когда бес вышел, немой стал говорить, и народ удивился. Некоторые же из них говорили, он изгоняет бесов с силой Вельзевула, князя бесовского, а другие, искушая, требовали от него знамения с неба. Но он, зная помышления их, сказал им, всякое царство, разделившееся само в себе, опустеет, и дом, разделившийся сам в себе, падет. Если же и сатана разделится сам в себе, то как устоит царство его? А вы говорите, что я силой Вельзевула изгоняю бесов. И если я силой Вельзевула изгоняю бесов, то сыновья ваши, чьей силой изгоняют их? Посему они будут вам судьями. Если же я перстом Божьим изгоняю бесов, то, конечно, достигло до вас Царствие Божие». 여기 20절에 하나님의 나라가 너희에게 임했다. 과거로 돼 있단 말이에요.
И в 20 стихе мы видим, что уже в прошедшем времени достигло до вас уже Царство 하나님의 Божие. 아들이신 예수 그리스도께서 오셨을 때 이미 하나님의 나라가 임했어요. 가져오셨어요. Когда Сын Божий Иисус Христос пришел на эту землю, уже Царство Божие вместе с Ним пришло. 하나님의 나라가 이미 임했다는 증거가 뭐죠? Доказательство того, что уже пришло Царство Божие, в чем? 하나님의 능력이 나타납니다. Проявляется сила Божия. 귀신들이 쫓겨나는 거예요. Бесы изгоняются. 이것이 증거라는 겁니다. Это и есть доказательство. 하나님의 나라는 Царство Божие, 당연히 거룩한 나라이기 때문에 так как это Святое Царство, 하나님의 나라가 임했다면 거룩하지 않은 귀신이 함께할 수가 없기 때문에 쫓겨나는 거거든요. и если достигло Царство Божие земли, то значит и не может все, что нечисто перед глазами Божьими, находиться в этом царстве. 그러니까 Поэтому изгоняются бесы. 예수님이 복음서에서 행한 모든 이적들 있잖아요. И все чудеса, которые описаны в 4 Евангелиях, совершенные Иисусом Христом, 메시아라는 사실을 증거할 뿐만 아니라 они не только свидетельствуют о том, что Он Мессия, 능력으로 하나님의 나라가 임했다는 증거가 되는 거예요. также это является доказательством того, что силой Царства Божие достигло. 하나님의 통치하시는 능력이 나타났기 때문에 귀신이 쫓겨나고 질병이 쫓겨나는 거거든요. Потому что правление, господство Божие, имеющего силу, всемогущество, проявляется здесь вот через чудеса и знамения, изгоняются бесы. 죽음도 쫓겨나는 거잖아요. И смерть ведь даже изгоняется. 그래서 하나님의 나라는 하나님의 능력이 나타나는 겁니다. И Царство Божие – это место, где проявляется сила Божия. 바다를 잠잠케 하셨어요. И Господь утешил море. 눈먼 자를 고치셨어요. Он исцелил слепого. 저는 자도 고치셨어요. Он исцелил и калеку. 듣지 못한 자도 듣게 하셨어요. И дал слышать глухим. 심지어 죽은 자도 살려냈어요. И даже умершего оживотворил. 이것은 능력으로 하나님의 나라가 임했다는 분명한 증거다 그 말이에요. А это является доказательством того, что через проявленную силу показывается, что Царство Божие уже достигло. 여기 지금 누가복음에서도 귀신을 쫓아내는 능력을 행했기 때문에 하나님의 나라가 이미 임했다고 분명하게 말하고 있습니다. И в Евангелии от Луки мы только что прочитали в 11 главе, что он изгнал бесов, и поэтому тем самым он и утверждает, что уже достигло до вас Царство Божие. 그 세례 요한이 사람들을 보내서 오실 그이가 당신이 오니까 우리가 다른 일을 기다리오리까 이렇게 질문한 적이 있어요. Был случай, когда Иоанн Креститель послал своих учеников к Иисусу, и те спросили: ты ли тот, кого мы ждем, или же надо ожидать другого? 자기가 세례를 베풀었는데 Он же сам, Иоанн Креститель, крестил Иисуса. 그때 예수가 메시아라는 것을 알았는데 И в тот момент, когда крестил, он знал, что Иисус есть Мессия. 왜 또 사람을 보내서 물었을까요? Так почему же он тогда своих учеников послал и спросил Иисуса? 요한은 주님이 갈릴리에서 복음을 전한다는 소식을 들었어요. 마태복음 11장에 보면. В Евангелии от Матфея в 11 главе мы видим, что Иоанн услышал о том, что Иисус Христос благовествует. 요한의 생각 속에서는 И в мыслях Иоанна, 예수님이 예루살렘에서 왕으로 계신 것이 맞거든요. его видение, по его видению, Иисус Христос должен был зайти в Иерусалим и царствовать. 근데 예수님에게서 왕의 모습이 보이지가 않는 거거든요. А он не видел облика царского в Иисусе Христе. 그 대답을 한번 봐봅시다. 마태복음 12장 보시면요. Давайте откроем Евангелие от Марка, от Матфея, 11 главу, 11장 и ответ посмотрим, что ответил Иисус на это. 3절부터 11 глава, с 3 стиха, 12 страница, с 3 по 5 стихи, 12 страница. Читаем.
сказать ему: ты ли тот, который должен прийти, или ожидать нам другого? И сказал им Иисус в ответ: пойдите, скажите Иоанну, что слышите и видите. Слепые прозревают, и хромые ходят, прокаженные очищаются, и глухие слышат, мертвые воскресают, и нищие благовествуют. И блажен, кто не соблазнится мне. 구약의 애언된 내용들을 얘기하시거든요. То есть Иисус говорит о том, о чем было пророчество в ветхозаветных книгах. 한마디로 이것들이 하나님의 나라가 왔다, 메시아가 왔다는 증거라는 얘기예요. Одним словом, он тем самым подчеркивает, что все это, его действие, является как раз доказательством того, что он и есть Мессия. 자, 그런데 바리새인들도 제자들조차도 정확하게 알아차리지 못한 거예요. Но даже слыша об этом, и фарисеи, и книжники, они не могли распознать в нем Мессию. 우리가 처음에 읽었던 누가복음 17장에서 하나님의 나라가 어느 때 임하니까 이렇게 질문한 거잖아요. 임하나이까. И в нашем контексте, с которого мы начинали сегодняшнее занятие, там тоже спрашивается, когда же придет Царство Твое? 예수님이 하나님의 나라는 볼 수 있게 임하는 것이 아니요 여기 있다 저기 있다고도 하지 못하리니. Иисус в ответ сказал им: не придет Царство Небесное приметным образом и не скажут: вот здесь или вот там. 자, 이 말이 무슨 말이냐면 И что это означало? 너희는 지금까지 하나님의 나라를 기다렸지 않느냐? Тем самым он спрашивает их: не ожидали ли вы до сегодняшнего дня Царства Божьего? 그리고 지금 그 나라를 보고 있지 않느냐? Сейчас не лицезреете ли вы это царство? 하나님의 나라가 너희 가운데 있는데 보이지 않느냐 그 말이거든요. И Царство Божие уже между вами находится. А неужели вы не видите? 너희 가운데서 하나님의 나라가 이루어지고 있는데도 모르겠느냐? Царство Божие уже совершается между вами, а вы не распознаете его? 하나님의 나라는 Царство Божие 하나님께서 성령을 통해서 나에게 주신 능력 가운데 있는 것이다 지금 이 말이거든요. оно находится в силе, через которую проявлены вот эти чудеса и знамения. 그래서 하나님 나라가 능력으로 임하신 거예요. Итак, Царство Божие уже достигло силой. 그래서 이미 임했다 이렇게 과거로 얘기를 했어요. И поэтому он уже сказал, в прошедшем времени достигло. 지금은요. А сейчас? 지금은 어디가 있어요? А сейчас где это царство? 지도를 아무리 봐도 하나님의 나라 안 보이잖아요. Сколько бы мы ни раскрывали карты и не смотрели, нигде не помечено Царство Божие. 하나님의 나라는 하나님이 다스리는 어떤 영역이다 이런 의미도 있어. 영역. И поэтому 통치뿐만 아니라. не только управление, но это место, где влияние Божие есть. 그래서 사람들이 하나님과 그 아들 예수 그리스도께 복종할 때에 하나님의 나라가 임합니다. И когда Божьи люди повинуются Слову Божьему, подчиняются Богу, вот тогда вот и достигается Царство Божие. 현재는 한마디로 교회가 그런 곳이에요. И на сегодняшний день мы можем сказать одним словом, что это церковь. 하나님의 나라가 교회로 나타나는 거거든요. Потому что Царство Божие проявляется через церковь. 그러니까 하나님 나라와 교회가 같은 건 아니에요. Но тем не менее, Царство Божие и церковь это не одно и то же. 하나님 나라는 범위가 훨씬 큰 거예요. Потому что Царство Божие, оно более обширное, больше. 교회는 범위가 훨씬 좁아요. А церковь, она более в таком узком аспекте. 그렇지만 어찌됐든 지금은 교회 가운데서 하나님의 나라가 드러나고 있어요. Но как бы то ни было, но сейчас Царство Божие через церковь проявляется. 주 예수 그리스도를 믿는 사람들, Люди, верующие в Господа Иисуса Христа. 그분이 하나님의 아들이심을 믿는 사람들로 이루어진 한 몸이에요, 몸. Потому что это тело, которое созидается из тех, которые веруют в спасение совершенное Иисуса Христа. 교회는 주님의 영광을 위해서 살아갑니다, 존재합니다. И церковь, она пребывает на этой земле ради прославления Бога. 주님을 섬기는 사람들로 이루어진 그리스도의 몸이에요. И это тело Христово, которое состоит из тех, кто покоряется Иисусу Христу. 무엇보다도 그 거듭난 사람들의 마음 가운데 임해 있는 거예요. И прежде всего он пребывает в сердцах рожденных свыше людей. 그래서 현재는 교회 가운데서 주님이 다스리고 있는 거예요. И поэтому сейчас Господь, пребывая в церкви, Он
господствует, правит. 교회 안에서는 주님이 왕이십니다. Потому что в церкви Господь является царем. 그래서 한마디로 교회는 하나님 나라의 한 가지 형태예요. И 오늘날. поэтому на сегодняшний день церковь это один из видов Царства Божьего. 주님이 육체로 세상에 계실 때 하나님의 나라가 이 땅에 있었고 Когда Господь вел земную жизнь на этой земле, Царство Божие уже было. 그 다음에 주님은 지금 그분 백성 가운데 교회 가운데 계십니다. И Господь сейчас пребывает среди рожденных свыше, то есть церкви своей. 이 교회를 통해서 일하셔요. И через церковь Он действует. 또 한 가지가 있어요. И есть еще одно. 그 하나님 나라의 세 번째 형태는 뭐냐면 Третье состояние Царства Божьего. 장차 오는 하나님의 나라예요. 장차 오는. Это третье вид, это значит Царство Божие, которое грядет уже. 언제 올까요? Когда это? 우리 누가복음 придет. 17장 한번 찾아봅시다. Давайте откроем Евангелие от Луки, 17 главу. 87 거기 страница. 22절에 보면은 В 22 стихе сказано. Сказал также ученикам: придут дни, когда пожелаете видеть хотя один из дней Сына Человеческого, и не увидите. 인자의 날이 온다는 거예요. То есть наступит день Сына Человеческого. 인자의 날은 재림을 말하는데 А день Сына Человеческого это означает день пришествия, второго пришествия 그때가 Господа. 되면 하나님의 나라가 눈에 보이는 형태로 나타납니다. И когда наступит этот день, тогда Царство Божие видимым образом явится. 누구나 볼 수 있고 И любой может увидеть. 누구도 피할 수 없습니다. И никто не сможет избегнуть. 아직 그날은 오지 않았어요. Но еще не наступил этот день. 이것은 교회 시대가 끝날 때 임할 거예요. И это наступит тогда, когда закончится время церквей. 그래서 하나님의 나라는 주님이 재림하실 때 영광 중에 임하는 거예요. И таким образом Царство Божие при втором пришествии Господа во славе явится. 그때 왕으로 다스리시고 И тогда Господь будет править как царь 심판하시고 и будет 영원한 судить 나라를 세울 겁니다. и установить вечное царство. 마가복음 한번 찾아봅시다. Откройте 14장 62절. Евангелие от Марка, 14 глава, 14장 62절. 62 стих. 14 глава, 62 стих. 58 страница. 14 глава Евангелия от Марка, 62 62절입니다. стих. Читаем. Иисус сказал: «Я и вы узрите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных». 주님이 재림하실 때는요. Когда Господь придет во второй раз, 이제 모든 사람이 보게 될 거예요. 지상 재림하실 때. все увидят Его сошествие на землю. 요한계시록 1장 7절에도 볼지어다 인자가 구름을 타고 올 것이라고 이렇게 돼 있어요. И в книге Откровения, 1 главе, также сказано: «Все увидите, как на облаках грядет Сын Божий». 마태복음 19장입니다. Евангелие от Матфея, 19 глава, 27절, 28절. 27-28 стихи. 27절, 28절입니다. 19장. 19 глава, 27, 27절, 28절입니다. 28 стихи, 23 страница. Евангелие от Матфея, 19 глава, 27-28 стихи, 23 страница. Читаем. Тогда Петр, отвечая, сказал ему: «Вот мы оставили все и последовали за тобою. Что же будет нам?» Иисус же сказал им: «Истинно говорю вам, что вы, последовавшие за мною и по кабитии, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на 12 престолах судить 12 колен Израиля». 이게 그 주님의 가르침이고 신약성경 전체의 가르침입니다. Это и является учением библейским и также учением всех новозаветных книг Иисуса Христа. 잠깐 정리해 보면 Если мы немного подытожим, 하나님의 나라가 세 가지 모습으로 나타납니다. Царство Божие, три вида Царства Божьего показывает. 하나는 2000년 전에 이미 예수님이 가지고 오셨습니다. Первое царство, которое уже 2000 лет назад Иисус Христос с собой 보이지 принес. 않는 나라입니다. Это невидимое царство. 그 다음에 또 지금은요. А сейчас 우리 가운데 있습니다. 그리스도인들 교회 가운데 있습니다. пребывает с нами вместе, среди нас, среди христиан,
церкви. 그렇지만 보이지 않습니다. Но тем не менее невидимо это царство. 세 번째는요. И третье царство. 주님이 재림하실 때에 Когда Господь во второй раз придет, 이제 눈에 보이는 나라로 임할 거예요. 이 땅에. на этой земле видимым образом явится. 아직 나타나지 않았습니다. Но пока еще не явилось. 그래서 교회에서 중요한 한 가지는 하나님 나라에 속하는 거예요. И поэтому важное в церкви и для церкви, чтобы мы принадлежали этому царству. 어떻게 이 나라에 들어가는가 관심을 가지고 물어봐야 되겠죠. И тогда мы должны, имея заинтересованность, спросить, как же можно войти в это царство? 나는 이 하나님의 나라에 어떻게 들어갈 수 있는가 Как я смогу войти в это царство Божие? 이미 답을 알고 있죠. Вы уже знаете ответ? 회개하고 복음을 믿으라. Покайтесь и веруйте Евангелие. 다른 말로 하면 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. Иными словами, это означает, если кто не родится свыше, не сможет увидеть Царство Божие. 또 한 가지 질문은 А еще один вопрос. 그러면 내가 이 나라에 들어갔다는 것을 어떻게 확인할 수 있느냐 그 Как я 말이에요. могу удостовериться в том, что я вошел в это царство? 답이 뭐예요? Ответ каков? 우리 여기 있습니다. 우리 처음에 읽었던 누가복음 17장 В 17 21절에 главе, 있습니다. 22 стихе Евангелия от Луки мы можем найти ответ. 21절에 보면은 В 21 стихе. 여기 있다 저기 있다고는 못하리니 하나님의 나라는 너희 안에 있느니라. И не скажут, вот оно здесь или вот там, ибо вот Царствие Божие внутри вас есть. 자, 이제 하나님의 나라가 우리 안에 있다는 거예요. Здесь четко сказано, что Царствие Божие внутри тебя находится. 그걸로 확인이 가능하다는 겁니다. Вот через это ты можешь удостовериться. 이거 어떻게 이해를 하죠? Как понять эти слова? 자, 우리가 구원을 받을 때에 Когда мы получаем спасение, 하나님 나라에 들어갑니다. мы входим в Царство Божие. 내가 그 나라에 들어가 있다는 거 어떻게 하느냐 그 말이에요. А как мы узнаем, что я уже вошел в это Царство? 이렇게 생각하면 돼요. Надо вот так 그 думать. 나라라는 말이 뭐라고요? Что означает царство? 통치, 다스리다. Управление, господство. 그러니까 하나님의 통치가 네 안에 있다 그 말이 뭐겠어요? А что означает, что господство Божие в тебе, внутри тебя? 내가 그 주님의 말씀과 의로운 가르침에 순종할 때에 내가 그 통치 아래 있다는 걸 알 수 있는 거잖아요. Тогда, когда я повинуюсь учению Божьему и словам Господа Иисуса, тогда вот я могу понять, что я действительно под господством Его. 내 마음과 내 심령과 내 영혼의 본성 자체가 하나님 말씀에 순종하고자 하는 의지를 가지고 있느냐를 물어봐야 돼요. И поэтому мы должны спросить сами себя, мой разум, мое сердце, то есть вся суть моя, действительно ли желает повиновения Божьему, Слову Божьему жить? 그 순종하고자 하는 마음이 있는지 묻고 Поэтому мы должны спросить, желание повиноваться есть ли? 그리고 실제로 순종하는 삶이 있느냐를 물어야 돼요. И дальше мы должны спросить, а жизнь твоя, вот в жизни есть доказательство того, что ты жизнью повинуешься? 그것이 가장 분명한 증거입니다. 하나님의 나라가 내 안에 있다는 증거. Это будет самым четким доказательством того, что Царствие Божие во мне. 즉 순종입니다. 순종. Повиновение. 하나님 말씀에 대해서 순종하고자 하는 의지가 있고 실제로 그런 삶이 있을 때 Когда сила воли наша желает повиноваться, подчиниться Слову Божьему, и когда мы ведем жизнь свою в подчинении Слову Божьему, 그때에 하나님 나라에 들어갔구나라고 확인할 수 있는 겁니다. тогда мы можем удостовериться в том, что да, я уже вошел в Царство Божие. 그것이 내가 그 하나님 나라가 내 안에 있다는 말의 의미예요. 그게. И это также означает, что Царство Божие внутри тебя есть. 하나님은 우리의 행동뿐만 아니라 마음의 동기까지도 보시거든요. Потому что Бог смотрит не только на наши дела, действия, а Он смотрит даже на побуждение сердца нашего. 하나님 나라가 내 안에 있다는 말은 То, что Царство Божие во мне, внутри 그분의 меня, 판단을 받아들인다는 거예요. 그분의 판단을. то означает, что мы, как Бог оценивает, все это воспринимаем. 보세요. 내가 하나님 나라의 백성이라면 Если я гражданин Царства Божьего, 하나님 나라의 왕이신 주님이 계셔요. есть царь Царствия Божьего, Бог, 그럼 그 왕의 말을 듣겠습니까? 안 듣겠습니까? тогда буду ли я повиноваться Его словам или нет?
당연히 듣겠죠. Естественно, буду повиноваться. 그래서 그런 의지가 있는 거예요, 마음에. И поэтому в моем сердце есть такое желание. 그리고 실제로 그런 삶이 밖으로 на오는 거예요. И также в жизни моей проявляется все это. 이것이 하나님 나라가 너희 안에 있다는 말의 뜻이거든요. И это и означает, что Царство Божие внутри тебя находится. 그래서 내 삶을 살펴볼 필요가 있는 거예요. И нам необходимо посмотреть на свою жизнь. 자, 그래서 그 구원을 받을 때도 И когда мы получаем спасение, 전적으로 예수님의 생각과 판단을 받아들여야 되는 거고, мы должны полностью, всецело принимать слова Иисуса Христа и Его осуждение. 그 다음에 신앙생활을 할 때도 그분의 말씀을 하여튼 받아들여야 되는 거, 높이 받들어야 되는 И 거예요. когда мы ведем духовный образ жизни, тоже мы должны принимать Его слова и возвеличивать Его слова. 우리 생활의 모든 부분에서 그분의 다스림을 인정해야 되는 겁니다. А это означает, что во всей своей жизни мы должны признавать господство Иисуса Христа и принимать Его. 율법을 지키려고 하는 사람들, Люди, которые хотят соблюдать законы, 주님의 그 말씀을 받들지 않고 있는 거잖아요. они же не основываются на Слове Божьем. 그것이 이제 예수님 당대 바리새인들이거든요. А во времена земной жизни Иисуса такими людьми были фарисеи. 그러니까 그 사람들이 하나님 나라의 백성이었다면은 그 왕의 말을 들어야 되는데 그거 안 듣잖아요. 자기들을 주장하잖아요. Если бы они были гражданами Царства Божьего, то они должны были подчиниться словам Господа, но они же не прислушивались к Его словам, не принимали. 왜 그럴까요? Почему? 하나님의 나라가 그 안에 없기 때문에, Потому что внутри них не было Царства 그 Божьего, 나라에 들어가지 않았기 때문에 그런 거예요. потому что они не вошли в Царство Божие. 그래서 사람들은 자기가 죄인이고 무능하다는 걸 알아야 됩니다. 연약하다는 걸 Поэтому 알아야 됩니다. люди должны понимать, что они грешники и они бессильны, слабы. 그래서 십자가에 달리신 예수 그리스도를 볼 때마다 И всякий раз, когда мы смотрим на Иисуса Христа распятого, 그 사실은 믿을 때 내게 참된 생명이 시작이 되는 것이고, когда мы веруем в то, что совершил Иисус Христос, тогда мы обретаем новую жизнь. 자신은 아무것도 할 수가 없고 그것만이 내가 살아나는 유일한 길이라는 걸 인정해야 되겠죠. И мы должны признать, что я ничего не могу делать. Есть только один единственный путь, вот дело, совершенное Иисусом Христом, веровать в это. 우리가 남은 인생을 선하게 살기로 결심을 해도요. Если даже мы, спасенные люди, принимаем решение оставшуюся свою жизнь жить благочестиво, 선한 삶이 나를 구원하지는 못합니다. но наша благочестивая жизнь не может нас спасти. 그래서 한마디로 하나님의 나라는 그 하나님의 통치를 말하는 것이기 때문에 Так как одним словом Царство Божие означает господство Божие, 그 다스림을 받는다는 증거는 순종이라는 한 단어로 말할 수밖에 없어요. 순종. а то, что мы признаем господство Божие, только через одно действие, через одно слово мы можем показать повиновение. 하나님 말씀에 대한 순종이 내 삶의 방식이라면 Если повиновение Слову Божьему – это образ моей жизни, 나는 하나님 나라의 백성이다 이렇게 말할 수 있어요. тогда мы можем говорить, что я гражданин Царства Божьего. 그래서 그 하나님 나라가 너희 안에 있느니라라는 말이 무슨 의미인지를 정확하게 조금 이해할 필요가 있습니다. И поэтому-то необходимо, чтобы мы четко знали о том, какое смысловое значение носит слово Царство Божие. 주님의 나라는 이미 임했고 Царство Божие уже достигло. 지금도 이루어져 가고 있고 И сейчас оно совершается. 마침내 보이는 나라로 임할 겁니다. И впоследствии оно видимым образом явится. 나는 예수 그리스도를 구세주로 믿었기 때문에 Потому что я принял Иисуса Христа своим 즉 Спасителем. 거듭났기 때문에 Потому что я родился свыше. 하나님의 자녀, 하나님 나라의 백성이 된 겁니다. Я стал гражданином Царства Божьего. 나는 그 나라의 백성이니까 Так как я гражданин Царства Божьего,
그 나라의 왕이신 주님의 말씀에 순종한다. Поэтому я повинуюсь словам Господа, который является царем этого государства. 그리고 다시 오셔서 그 나라를 가시적으로 눈에 보이게 이루실 그분을 기다린다. И также я живу в ожидании того, кто вновь придет и видимым образом Царство Божие совершит на этой земле. 이것이 하나님의 나라가 너희 안에 있느니라는 말의 의미예요. Это и означает, что Царство Божие внутри вас есть. 이해되셨죠? Понятно? 단순한 것 같아도 이게 중요한 거예요. Хотя кажется, все так просто, но это очень важный момент. 하나님의 나라에 대한 의미를 이해를 못하면은요, Если вы не будете понимать значение Царства Божия, 뭐만 기다려요? то тогда чего вы будете ожидать? 나 구원 받았다. Будете только ждать. Я получил спасение. 죽으면 천국 간다. Я умру и войду в Царство Божие. 그리고 아주 이루어지지 않는 것만 보고 살 수 있어요. И будем всю жизнь жить в ожидании, уповании на то, что не совершилось. 그런데 하나님 나라에 대해서 정확하게 알면 А если мы будем 올바르게 четко знать 이해하면 о Царстве Божьем, будем понимать значение этого слова, 다가올 하나님 나라를 소망하면서 тогда мы, уповая на Царство Божие, которое придет видимым образом, 이미 임한 그 하나님 나라에 대해서 감사한 생각이 있고 у нас будет чувство благодарности за то Царство Божие, которое уже достигло нас. 그리고 지금도 이루어져 가고 있는 그 하나님 나라의 역사에 참여하게 될 거예요. И будем участвовать в жизни Царства Божьего, которое уже достигло нас и внутри нас, если совершается 그래서 сейчас. 우리가 소망을 가지고 있더라도 И если мы даже имеем надежду, 우리는 잠시 이 땅에 두 발 딛고 있습니다. мы короткий срок будем жить на этой земле, двумя ногами ступая по ней. 현재 하나님의 나라의 백성으로 살지 않으면서 А если мы не живем сейчас достойно сынов Божьих, 즉 гражданина Царства 현재 Божьего, 하나님 말씀에 순종하고 살지 않으면서 미래를 소망할 수는 없어요. мы, не, повинуясь Слову Божьему, сейчас не можем уповать на грядущее Царство Божие. 그래서 하나님 나라에 대한 올바른 이해 필요합니다. И поэтому необходимо иметь правильное знание о Царстве Божьем. 기도하시고요. 한 5분 쉬었다가 다시 하겠습니다. И на этом первое занятие мы заканчиваем, помолимся и 5 минут перерыва. 예, 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 주님의 뜻을 올바로 이해하고 주님의 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 이끌어 주시옵소서. Боже, помоги, чтобы мы, правильно понимая волю Твою, следовали за Словом Твоим. 잠시 이 세상을 지나가면서 하나님의 영광과 하나님의 기쁨을 위해서 살도록 주장해 주시옵소서. Управляй нами, Боже, чтобы мы короткое время, проходя по этой земле, мы могли, ожидая Царствия Твоего и прославляя Тебя, могли жить. 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Иисуса Христа мы возносим эту молитву. Аминь.